То, что касается работы непосредственно с бездомными собаками, да, то есть, ну, во-первых, это регистрация животных, которые находятся в Чернигове, и домашних нормально. животных в обязательном порядке. Вот, то есть мы, как бы, у нас есть разработка и у нас есть предложение вести эту регистрацию, выложить эту базу в, на интернет-сайте, чтобы и хозяины могли сообщать оперативно, допустим, о том, что собака убежала, пропала, да, не нужно для этого будет писать их заявление. Просто, это вот, ну, да. значит, регистрация домашних животных регистрация бездомных животных. Мы предварительную оценку бездомных животных в Чернигове уже провели. То есть наши волонтеры прошлым летом по микрорайонам города ходили, опрашивали жителей и подсчитали, какое количество значит, всего на улицах города находится до тысячи собак. Это так называемые и бездомные собаки, это безнадзорные собаки. Исключительно бездомных собак, которые не, не имеют хозяев вообще, ну, в данный момент, да, их около 600 вот, то есть мы периодически эти информации обновляем, то есть, э, как правило, э, большинство этих собак есть люди, которые э, ну, как-то их подкармливают или, по крайней мере, о них знают. Ну, да? Если они готовы брать на себя э, ответственность э, э, как бы ухода и ну, следить хотя бы за этими собаками, они становятся опекунами. Ну, соответственно, вот, как бы то, что я говорила, они, они получают определенные обязанности. Вот, то есть эти собаки в обязательном порядке стерилизуются, э, эти собаки в обязательном порядке прививаются от бешенства, чтобы создать барьер для, для проникновения этого заболевания в город. Причем э, в данном э, направлении мы предлагаем пойти по тому пути, по которому пошли одесситы. Вот я общалась э, с главным ветврачом одесского центра. Они э, уже несколько лет закупают э, вакцину э, на бивак, которые э, ну, желательно. Э, Делать прививки именно бездомным собакам, да, потому что по тем вакцинам, как которые... Что значит как практичные? Отлавливать, да. с сетями, Не а, обязательно, все? подождите. Корпали. Нет, дело в том, что ну, мы сейчас этим э, занимаемся. То есть у нас на сегодняшний день есть постоянный спонсор, который оплачивает М -м. стерилизацию в одной из черниговских клиник ветеринарных. На две трети собак можно отловить либо самостоятельно нашим волонтерам, либо с помощью опекунов. Они прекрасно идут к рукам, поверьте. Если иметь какой-то опыт работы с животными, это не, не совершенно не проблема. Собаки, которые не идут к рукам, которые одичавшие или полудики, у нас есть сетки, у нас есть сачок, мы их отлавливаем по просьбе жителей. То есть мы так отлавливали агрессивных животных, которые, ну, которые покусали уже во дворах, ну, были пострадавшие. Нам перезвонили, там, звонили жители и просили что-то сделать. Мы таких собак отлавливали, то есть, ну, это, это не такая проблема.